Но мы с вами на копе. Вот такое вот сегодня чудесное место. Извиняюсь, если ветер шумит. Вот тут был фундамент. За той посадкой. Я сейчас тут покружусь и пойду туда. Вот такое вот место. Вот такое. Покрутился, конечно, все выбито. И первым сигналом выполнил вот такой наперсток. Обычный медный на пацаризму, Может по советам. Такая первая находка. По традиции, как всегда, будут хорошие сигналы, буду включаться. Ребят, снова я включился. Походил я на минут 20, тут покрутился на этом фундаменте. Но особо сигналов нет. Но был бы такой сигнал, слегка спорный, наверное, в ямке там железо. И смотрите, выпало вот такой зеленый кругляшок. Я так думаю, первое на сегодняшнем копе дай бог, не последняя царская медяха. Три копейки Николая II. 1895 год. Такая вот монета. Ну, уже, уже не монета, скорее всего, как калик. Такое место. Копаю я по традиции с ног 3. Будут хорошие сигналы, буду включаться, буду вам показывать. А вы поддержите канал подпиской, видео лайком, поделитесь с друзьями. Это помогает, это мотивирует. Ребят, извиняюсь еще раз за ветер. Перешел я на другую сторону. Ходили мы с вами с посадкой. Тут хутор был больше, я как-то уже тут копал. вот он, вот он шел два ряда до домов от этой посадки. И аж он до той Здесь вот кладбище где похоронены скорее всего жители этого хутора земля им пухом царствие небес мы копаем поле вот такие тут интересные вещи попадаются остатки посуды ну и был хороший сигнал копнул его друзья смотрите монета по размеру тоже похоже на Николаевскую трешку. Ну, я сейчас помою. Если что-то будет видно, я включусь вам и покажу. Сейчас, одну секунду. Вот, друзья, в полевых условиях, как мог, монету я немножко промыл. Вот если присматриваться, видна надпись «Копейки». С другой стороны, там, где орел, ну, ничего не видно. Надо ее чистить более, более так, досконально, в домашних условиях. Но явно это не Николаевская трешка, это что-то более старое. Такая приятная находка. Жаль, что сохран подкачал. Мы копаем дальше, будут сигналы, обязательно вам буду показывать. Друзья, снова включился. Вот там мы с вами копнули какую-то царскую монету. Решил я походить по кругу. Есть довольно-таки неплохой сигнал, но я не уверен. Вот слушайте. UDI 50 5051 Давайте попробуем. Может быть, что-то хорошее, может быть, конь. Копнем. Копнем узнаем. Самый лучший дискриминатор это лопата. Это зацепили, выкопали. Сейчас посмотрим пином. Друзья, смотрите. Кусок какой-то алюминиевой жбони. Но один хороший сигнал, пусть даже это будет и монета не в сохране. Приходится копать вот кучу вот такого хлама. Это для тех, кто решил заняться металлопоиском вернее, поиском монет разных артефактов. Имейте в виду. Копаем дальше, друзья. Ребят, давно не включался. Сигналов тут море. Но все они настолько мусорные. Оплавки алюминия, всякие куски какой-то жести непонятной. Просто жуть. Ходил, ходил, выходил. Более-менее сигнальчик копнул. Выпала вот такая пуга. Она целая, ушка целая. Но, к сожалению, лысая. Нету ни орла, ничего на ней нет. Ну ничего, не расстраиваемся, время еще есть. Ходим дальше, копаем. Буду буду ловить еще какие-то сигналы хорошие. Буду обязательно включаться. Ребят, есть хороший сигнал. Собственно, потому и включился. Ветер мешает, конечно, копать. Иногда стихает, иногда такие порывы. Но тем не менее, хожу на ушки. копать он не мешает Посмотрите. Ну ямку выпал, по-моему, белончик нам. Но я еще не смотрел какой. Советский или царский. Так, да, друзья. 10 копеек ранних советов. По-моему, 1928 года. Ну, приятная находка первое серебро. Копаем дальше. Где сигналы еще будут. Обязательно включусь, обязательно вам покажу. Ребят, давно не включался. Сигналов много, но все какие-то мусорные. То какие-то куски алюминия. Поэтому буду показывать только то, что выкопал. Вот был хороший сигнал. Копнул его. И смотрите, выпала нам с вами вот такая пряга не царская, советская, но тем не менее, как находка, лучше, чем кусок алюминия. Копаем дальше, друзья, время еще есть, надеюсь, находки еще будут. В любом случае, буду включаться, буду вам все показывать. Ребят, день близится к концу, я потихоньку иду к машине. Сигнал в море, но очень тут мусорно. Таких мусорок я давно не встречал. Был сигнальчик, я копнул его И вывалился, по-моему, советик Смотрите 10 копеек 1953 года Находка Приятно, копаем дальше Будут еще сигналы, обязательно включусь Вам покажу ну, А вообще, конечно, таких Замусоренных хуторов я давно не встречал Он огромный И настолько мусорный, что просто жесть Копаем дальше, друзья Ребят, включился, есть сигнальчик. Подошел ближе к фундаменту. Тут, конечно, мусорно. Не то слово. Но, тем не менее, вынюхал один сигнальчик. Вот, такая вот, вот такой вот кругляшок. Я посмотрел, потер его, друзья. Это какой-то... Мне такое уже попадалось. Какой-то игровой жетон. Э, Какая-то игра э, немецкая времен там революции по-моему 1917 года с этой стороны название какого-то города немецкого но я его к сожалению не вижу сити холл написано ну такая находка ко времени выхода видео я в интернете поищу что это и адрес с описанием ставлю. Копаем дальше, друзья. Если будут еще сигналы, буду включаться. Если нет, встретимся уже возле машины на подведении итогов. Друзья, ну вот и подошел к концу очередной наш с вами хоп. Ходили мы в вот в таком месте. Хутор большой, но очень мусорный. Ну, может, из-за этого тут еще иногда попадаются находки. Почти все я их вам показывал. Вот такая пряга нам попалась, советская. Несколько царских монет. Белончик ранее советский. Вот этот какой-то игровой жетон. Ну, в общем, не жирно, но тем не менее по нынешним временам, я думаю, это реалии копа. Имеем то, что имеем. Надеюсь, мы с вами еще не один раз встретимся. Поддержите канал подпиской, видео лайком, поделитесь с друзьями. Спасибо, что смотрите, что комментируете. До новых встреч!